Храп – враг брака. Более 30% взрослого населения страдают храпом, после 60 лет 60%. Храп, как звуковой раздражитель, представляет собой не только социальную, но и является предвестником и одним из основных симптомов серьезного заболевания – синдрома обструктивного апноэ во время сна. Sleep Disorders Center University Medical Center впервые в истории медицины проанализировал, каким образом храп одного из супругов влияет на семейное счастье. Как оказалось, влияние храпа на семейные отношения сложно переоценить. Члены семей храпунов и храпуней намного чаще недовольны своим браком и жизнью. Наблюдения за подобными парами показали, что, вероятно, главной причиной этих проблем является ночной сон у тех, кто спит вместе с храпуном. Храпунья качество сна значительно ухудшается. После того, как храпуньи избавлялись от храпа с помощью несложных медицинских процедур, их супруги начинали намного лучше спать и демонстрировали значительно большую удовлетворенность своей семейной жизнью. Источник – Здоровье Mail.ru. Благодарим вас за внимание.